получается. Она не доходит. Так, ну что у нас получается? Короче, он чуть-чуть не по уровню, но это очень мало. Если вот наклонился. А не касается хорошо, не достает. Внизу достало, а здесь не достает. Он сколько? Если прижать, оно насколько ниже, да, опускается линия. Ну и уровень маленько в другую сторону. Что получается? Только по низу он приподнялся. Если прижимать, чтобы боков было нормально. Вот так только. Я все равно думаю, там надо какой-то упор делать, к стене закрепить и к столу, ну чтоб не загнулся со временем, потому что он прикручен только вот в этих местах. Я в те места прикрутил монтажные, и все. Вот, то есть или уголок какой-то, или брусок какой-то, чтобы к столешне прикрутить. Ну уголок монтажный, конечно, лучше. К стене даже два. Вот здесь один поставить где-то, и один вот здесь. Вот. Ну это еще по идее он к полу должен прикручиваться. Вот у него монтажное отверстие. Здесь, здесь. Он где-то стоял, видать. Ну и вот к полу. Ну не знаю, к полу можно не прикручивать, можно на силикон. Ну он не уедет никуда. Вот и все. В принципе. Ну, возможно, или пол кривой, или что стены завалены, не знаю. Я здесь не делал.